Здравствуйте, меня зовут Ирина Я хотел бы вам показать весь комплекс упражнений для работы с поясницей. Если у вас болит поясница, это вам стопроцентно поможет. Выглядит следующим образом. Первое, или даже я бы сказал, нулевое упражнение. Вытягивание позвоночник. Колени наши нет. спина должна быть плоской, не должно быть сгибания поясницы, не должно быть проникнов. Вес таза тянет нас назад. Стараемся расслабить Второе упражнение – планка на колени. Локти ставим на коврик, вытягиваем позвоночник, ребра толкаем вперед. С выдохом поднимаем поясницу вверх. Не должно быть прогиба, не должно быть опускания вниз. Вытягиваем позвоночник. Колени тянем к локтям, локти тянем к коленям. 30 секунд. И следующее упражнение. Мы ложимся на бок, вытягиваем позвоночник, опускаем голову на руку, пробуем поднять верхнюю ногу. Получилось, пробуем поднять вторую ногу. Получилось, пробуем поднять плечо. Получилось, поднимаем ногу. 30 секунд. Потом повторяем это же последнее упражнение на вторую сторону. В принципе, есть достаточно много нюансов при выполнении всех этих упражнений. Их можно узнать либо на моих занятиях в Киеве, либо там, не знаю, по скайпу, либо можно приехать на какой-нибудь семинар. Спасибо за внимание.